Добрый день, зрители нашего канала. Сегодня к нам приехал Kia Sportage G4NA. Наступили морозы, скажем так, первые, и началось вот это вот все дело, проблемы с задирами. Люди звонят практически каждый день. Одна и та же проблема у всех. Сейчас пошла пора G4NA. КДшные моторы практически уже кончились, все уже перегильзованы, переточены. Этой проблемы больше нет. Поехала теперь NA. Человек завел в мороз машину, появился стук все больше. Сейчас тарабанин конкретно запускать не будем, дабы не мучить машину, чем это надо. Не стоит этого делать, усугублять, скажем так, ситуацию. Сейчас будем разбирать, смотреть, что там у нас с цепочкой, что там у нас с распредвалами, что там у нас с коленвалом, с поршнями, это все понятно. Больше всего интересует коленвал, точнее шатунные вкладыши. Что там у нас по выработке, скажем так, попала, распружка не попала. Ну, не должна бы попасть, потому что человек на ней ездил мало. Потому что, когда застучало, приехал, поинтересовался, что да как. Посоветовали ездить меньше, как можно меньше, чтобы не усугубить это все дело. Сейчас будем разбирать. Так, многие спрашивают, почему именно вот задирает, скажем так, не сразу, а как маленько машина поездит, там, к сотке, там, плюс-минус к 100 тысячам начинает задирать. Почему их сразу не задирает? Потому что изначально тефлоновое покрытие на поршнях, скажем так, еще смягчает эти вот трения на холодную. А со временем, естественно, оно помаленьку изнашивается, тефлон этот весь. И уже, скажем так, алюминий на чугун начинается трение. И на холодную только запустили это все дело, пошли задиры. А потом уже прогрессируют и на горячую. Многие говорят, форсунки нужно ставить. Для чего эти форсунки? Это не перегрев, это уже понятно, раз это задиры происходят именно на холодную. А в морозы там 20-25 градусов. Чем эта форсунка поможет, я не знаю. Масло в 25 градусов, оно явно не жидкое. Эта форсунка просто физически не сможет разбрызгать масло на стенки, там что попало и тому подобное. Плюс сами задиры происходят именно в первые секунды запуска. То есть машина стоит на улице ночь. Масло, мало того, что тепловой зазор маленький между поршнем и гильзой, масло густоватое заливает и, скажем так, примерзает поршень гильзы. И начинается вот это вот в первые секунды запуска сдирание его. И происходит, скажем так, вот так начинаются задиры. Многие пишут, почему же к 100 тысячам, то, по идее, должен быть увеличиваться зазор тепловой, то есть износ. Естественно, на этих моторах износ происходит где-то 1400. Это уже проверено на автомобилях, которые ездят под такси. То есть много Сонат, i40 под такси ездил. Люди по 500 тысяч обкатывают и сдают в трейд-ин. Там никаких задиров нет вообще. Маслорасхода тоже практически нет. То есть он начинает появляться, естественно, но он небольшой. Это естественный износ колес, это естественно сальники клапанов уже сами по себе дубеют, еще плюс к тому, что машина на газу работает, они еще быстрее высыхают. То есть, а по гильзам, как такового, там износа нет. Ну, практически нет. Пишут то, что появляется конус, эллипс, бочка в цилиндрах. Это появляется очень часто после гильзовки, поэтому эти моторы мы не советуем гильзовать, потому что сплав этих блоков вообще непонятно какой, из чего он сделан. Берешь этот блок и берешь КДшный раза в 1,5 тяжелее, чем вот этот вот. То есть очень мягкий алюминий, гильзовать его нежелательно, это уже крайний случай, когда его нужно гильзовать. А так лучше точить, оставлять заводские гильзы. И никаких конусов, эллипсов не было после расточки. После гильзовки, да, бывали случаи, поэтому их перестали гильзовать. Именно только расточка. Так, ну, в принципе, сказал все. Приступаем к разборке. Будем смотреть, что да как внутри. Сняли все навесное, впускной коллектор, обводное, все это дело. Переднюю крышку, клапанную крышку, мотор. Внутри, скажем так, не чистый. Нагар уже есть, хотя пробег небольшой. То есть до этого были наши моторы, пробег был больше, и мотор был чище. А тут пробег 70 тысяч, и вот такое вот внутри творится. По ГРМу. Натяжитель тоже, в принципе. Ну, вот сейчас снимем, посмотрим. Тут не видно из этого флажка. Но, по-моему, особо он не вышел. То есть, ну все. Сейчас снимаем ГРМ. Ну, хорошо, сейчас держит данное время. Обычно это все дело болтается. Распредвалы поставили, сейчас попали в фазу, что в разные стороны смотрят и натянули цепочку. Сейчас снимаем ГРМ, снимаем плиту с распредвалами и достаем ГБЦ. Смотрим, что в цилиндрах. Продолжаем. Сняли ГБЦ. Что мы видим?
третий. Ну, остальные примерно одинаковые. Первый вон. Четвертый. Больше всего, конечно, у нас третий. Остальные примерно все одинаковые. Так, ну что, достаем блок, разбираем. Смотрим на коленвал, на шатунные шейки. Надеюсь, там будет все хорошо. Так, кстати, так, ну ладно, это потом покажем по цепочке. Такое ощущение, что герметик вроде заводской, но почему-то на натяжителе, на задней части герметик. То есть обычно, когда здесь ставят, смазывают иногда вот об это место натяжитель герметик. И как раз таки натяжитель весь герметики. Как бы такое ощущение, что снимали. Но опять же герметик заводской вроде бы. Цепочка подвытянута, тоже это покажем потом на столе, все это разложим. Сейчас достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал. Разобрали мотор. Так, что мы имеем по итогу-то у нас? Вот он, третий поршень. Коленвал замерили в размерах, но сейчас так по коренным, естественно, как обычно, у них проблем не бывает. Вообще идеальные вкладыши. Ни потертости, ничего нет, ни один, вообще ни один. Теперь по шатунным вкладышам. Вот старые вкладыши, вот новые. По старым даже видно, то есть первый, второй и до третьего слоя уже дошло. То есть приглядеться, вот она видно, третий слой. Вот первый, вот второй и вот третий, до третьего слоя дошло уже, протерло их. Но самое интересное в том, что зажали самые полные вкладыши. Это самые полные, какие возможно заказать на эти моторы. Что мы видим по зазорам? В районе 5 соток. Берем старый. Практически то же самое. Свечивает. В районе 5 соток. Это маленько великоват, конечно, зазор. Сейчас попробуем еще, позажимаем. И из других партий вкладыши. Как они делают, это непонятно. То есть здесь не самые полные вкладыши стоят. С, Б, там видно всякие разные были. Но зазор везде как бы один и тот же. В районе 5 соток. Это самые полные вкладыши. И причем новые. Зазор такой же, как на старых поношенных. Вот оно чудо корейских запчастей, скажем так. Сейчас будем пробовать вкладыши из других партий зажимать. Может быть, подберем что-нибудь, чтобы зазор был идеальный. Не больше 4 соток. Ну а так, в принципе, что тут еще сказать. А вот по поводу, опять же, натяжителя. Это герметик. Как он там оказался, непонятно. Крышка, на мой взгляд, не снималась. Опять же, по натяжителю вышел вот до сюда, где-то он выходил. То есть половина. Ну, чуть меньше половины получается. В принципе, ничего страшного нет. Сейчас посмотрим по башмакам. И решим, будем, не будем менять цепочку. Ну а так, в принципе, все по блоку. Вы сами все видели. Блок на росточку. Поршня Автовелт в сборе с кольцами. По вкладышам, по шатунам сейчас еще позажимаем, привезем с моторного и определимся уже. Сейчас донесем всю информацию до клиента, и клиент будет принимать решение. Так, ну что, пришло время у нас собирать Kia Sportage. Сейчас перепрессовываем поршня. Поршня здесь, как вы помните, на стопорах, это гораздо легче. Подгоняем кольца по зазорам. У нас что-то в последнее время стали делать производители. Практически каждый мотор подгоняем, нигде зазоры не совпадают с теми, какие должны быть. Теперь по поводу поршневой. Если посмотреть, да, с обоих сторон поршень омывает довольно-таки хорошо. То есть нагара, масла вообще практически нет. Здесь с обоих сторон сделали прорези. Вот они идут, скажем так, для омывания поршня маслом. Как вы говорите, для охлаждения. Многие пишут, форсунки нужно ставить. Вот они уже заводские стоят, не надо ничего делать. Даже если сравнить с гамовскими моторами, вот этот поршень стоял на турбо велостере. То есть, видите, да? Вот он нагар. Хотя стоит форсунка здесь, да, более-менее чисто. Так и тут также более-менее чисто. То есть этого вполне хватает. Больше не нужно делать. Только усугубляете ситуацию с кольцами. Тем более, если будете масло лить густое, лягут кольца быстро очень. Не нужны там эти форсунки. Хватает прорезей. На шатуне с обоих сторон они сделаны. Так, по вкладышам я уже говорю. Здесь будут стоять с тефлоновым напылением шатунные, все коренные. Остаются старые. По ним вопросов никаких не было. Так, ну что, укладываем вал.
запрессовываем поршневую. Ну и будем устанавливать блок на место. Приступаем. Так, ну что, собрали мотор. Все как полагается, крутится от руки у нас. Легко и просто. Так, это все у нас просто масляные пятна. Здесь все отмыто. Это просто масло жирное. Машина у нас готова. Закатили. Сейчас подвешиваем КПП. И будем устанавливать блок на место. Предварительно сейчас смажем раздатку медной смазкой шлицы, дабы избежать проблем с проворачиванием дифференциала, известный всем. Так, ну что, приступаем к установке блока на место. Установили ГБЦ, начинаем протяжку. Головка у нас, сальники заменены. Видно, да, новенькие стоят. В данных моделях и впуск и выпуск сальники одинаковые, клапана притерты. Начинаем протяжку ГБЦ, ну и попутно здесь собираем все навесное. Стартер, кондиционер, шланги охлаждения, все это дело. А потом уже как раз таки к этому времени протянем ГБЦ и начнем устанавливать верхнюю плиту с распредвалами. Потом здесь, соответственно, у нас пойдет ГРМ. Так, ну что, продолжаем. Осталось не так уж много, основное все сделано. Продолжаем сборку. Потянули головку, поставили ГРМ. Комплект ГРМ полностью новый у нас, все по меткам. Здесь точка, там точка. Снизу тоже точка. Башмаки новые, натяжитель новый, естественно. Так, ну что, будем устанавливать. Здесь тоже промазано серым герметиком под завод. Все будет, передняя крышка тоже, поддон тоже. Все будет как под завод сделано. Светлый герметик пока не стали заказывать. Заказываем теперь серенький. Ну что, устанавливаем переднюю крышку. Так, ну что, запустили автомобиль. Никаких посторонних шумов, бряков, стуков, ничего нет. Мотор работает ровно. Запуск не стали показывать, так как, повторюсь, эти автомобили запускаются после того, как идет давление масла. Чтобы это сделать, нужно приоткрутить масляный фильтр, снять фишки с форсунок, вывернуть свечи, снять обязательно датчик коленвала. И рывками по 2-3 секунды крутить там раз 5, пока нет, сначала раза 2 начнет масло капать с масляного фильтра, завернуть фильтр, еще раза 2 погаснет давление, тогда только все заворачивать, подцеплять и запускать автомобиль. Иначе есть вероятность того, что проскочит цепь ГРМ, этого не хочется. Поэтому это все делается таким образом. Так, по автомобилю масло залили сюда 5B30 Hyundai XR Ultra Protection. То есть на 500 километров, ну и после этого то же самое будет масло заливаться. Далее убран верхний катализатор, который стоит в выпускном коллекторе. Нижний остался там. Верхний уже начал сантиметра полтора съело, поэтому его и убрали. Так, ну а так в принципе все по автомобилю. Прогревать хорошо, и эти моторы будут ездить долго и счастливо. Обязательно масло надо лить сюда жидкое, не густое. Не нужно сюда заливать густое масло. Ни к чему это все. Усугубляет ситуацию. Также по форсункам я вам показывал, что прорези в шатунах и с обоих сторон. И в принципе дно поршня чистое, маслом его вымывает. Не нужно этого делать. И кстати тоже вот, как сказать, гипотеза такая. На данных моторах гораздо чаще залегают кольца, то есть гораздо чаще появляется масложор. Так как на данных шатунах с обоих сторон сделаны прорези, на старых шатунах только с одной стороны была прорезь. Ну, это опять же гипотеза, кому как, спорить не надо, это лично мое мнение. У кого-то может быть другое оно. Я спорить ни с кем не собираюсь, говорю просто как думаю. Так, ну а так в принципе все. Ну да, и по шкиву коленвала тоже его затягивать нежелательно, пока давление не пойдет. Вот подтянул раз, запустил машину, заглушил, затянул шкив хорошо. А то слышали и такое, то что люди начинают тянуть пистолетом рывками, естественно, цепь тоже может скакануть. Это очень нежный механизм в данном моторе. С ним нужно быть очень аккуратным. Так, ну а так в принципе все. Заканчиваем серию на этом. Прогреваем автомобиль сейчас, потому что, скажем так, НА моторы прогреваются довольно-таки тяжко, ну, мягко говоря, тяжко, так как очень часто воздушит, поэтому нужно погонять. Печка, что пошла горячим, что полностью через радиатор прошло круг, и потом уже отдавать автомобиль клиенту, дабы клиент где-нибудь не перегрел его на дороге. На этом будем заканчивать серию. Сейчас прогреваем, смотрим, чтобы ничего нигде не капало, ставим защиту, колесо и отдаем автомобиль. До новых встреч, до свидания.